Я не поэт, я просто пересказчик душевных судеб и историй стариков. В моих стихах нет яркости и краски, в них подлинная жизнь всех дедов и отцов. Вдовьи слезы. Тихо пели и плакали две вдовы за окном, горевали по прошлому, вспомнить было о чем. Проводила я в армию дорогого дружка, ожидала я в скорости от него письмеца. Но однажды по улице ехал наш почтальон. Он сказал: «Вам, Егоровна, ты держись молодцом». Пала бедная на землю, плач летел в небеса. Поняла, что навеки потеряла бойца. А вторая ей вторила: «Я ведь тоже вдова. Умер Ваня мой милый, я осталась одна. Тот осколок свинцовый плотно в тело вошел. Как мой Ваня сердешный до Берлина дошел». Возле тихой речушки, за широким мостом, тихо пели и плакали две вдовы под окном.